что такое служение и кто такой служитель. Евангелие от Иоанна, 4 глава. В 33 и 44 стихе ученики пришли к Иисусу и недоумели, почему Иисус не ходил на обед, не ходил кушать, а все равно не жалуется. А они уже поели и пришли, что Иисус еще разговаривает. Они думали, что то, что Иисус занимается, то, что Он разговаривает с людьми, это всего лишь хобби. Но для них было намного важнее хлеб насущный. Они хотели есть, они хотели быть удовлетворенными, они хотели восполнять свои нужды. И это нормально, все мы должны восполнять свои нужды. Но Иисус тут своим личным примером показывает своим ученикам, что исполнять свои нужды, хлеб единый важно, но не настолько важно. Иисус тут показывает, что есть что-то, что важнее, чем хлеба. Есть что-то, что важнее, чем существование. И есть что-то, что важнее, чем просто иметь материальное благополучие. Иисус им говорит: слушайте, я вообще-то пришел не ради того, чтобы есть и кушать. Я вообще-то пришел ради чего-то особенного. Я послан сюда с целью. И он говорит, что у меня есть обед, у меня есть еда, о котором вы не знаете еще. Но со временем вы это тоже узнаете. И эта еда есть. То, чтобы сделать и закончить, осуществить то, для чего Господь меня сюда прислал. Вот, друзья мои, вы начинаете жить только тогда, когда вы обнаруживаете, что встаете ли вы, ложитесь ли вы, работаете ли вы, спите ли вы, ходите ли вы, сидите ли вы, что вы хотите делать все во славу Господа. Тогда вы начинаете жить. Если вы пока отделяете и разделяете то, что вы делаете от служения Господа, значит, вы еще не открыли себя жизнь. То есть, иногда мы говорим: о, я хожу в церковь по воскресенье, или я служу там в церкви тогда-то, или я что-то пойду на служение. Наша вся жизнь должна быть сплошное служение. Мы созданы для этого. Мы были посланы Богом на землю для служения, друзья мои. Извините, Дух Святой сейчас мне показывает. У кого-то есть псориаз в руке, особенно левой руки, и в этом, как это называется, не ладона, а кисти, то есть, кисти. У вас руки такая поражена какими-то кожами, заболеваниями. Я думаю, что это псориаз. Господь исцелит вас. Вот. Но Иисус понял, ради чего вообще человек сюда попадает на землю. Иисус понял, что вообще-то каждый из нас на миссии в землю. Мы посланы сюда осуществить дело Его. Мы посланы сюда только для того, чтобы угодить Ему. Мы посланы сюда на землю, чтобы выполнить Его программу. Мы не посланы стать столером, ну, как там, секретаршей, или там, что-то. Это все деятельности и действия, которые, как вам сказать, которые позволяют нам осуществить то, к чему мы призваны. А мы призваны только к одному, чтобы сделать Бога известным на земле. Чтобы что делать? Сделать Бога известным на земле. Чтобы слава, которая была потеряна в Эдемском саду, чтобы она была восстановлена и возвращена на земле. Написано, что знание и слава Господа, знание и слава Господа наполнит землю, как вода наполняет море. Бог хочет, чтобы эта слава, которая была потеряна когда-то, чтобы нами она была возвращена в землю, чтобы она была распространена по земле,
пока оно не наполнит всю землю. Это наша непосредственная задача. И если Бог вас посылает в этот мир, Он это делал только потому, что Он что-то вложил в вас. Какие-то способности, какие-то энергии, какие-то интеллект, какие-то таланты. Чтобы вы могли, используя эти таланты, эти способности, использовать его, чтобы прославить того, который вас вообще создал, во-первых. Тот, который прислал вас в этот мир, чтобы вы жили для него, используя все свои таланты, все свои способности, чтобы утвердить его справление, его царство, его порядок, его принципы, его ценности сначала над собой, над своей жизнью, а потом над своим окружающим. Что это такое служение? Вы начинаете служить, и вы начинаете понять, что такое служение, только с того момента, когда вы начнете посвятить себя целиком тому, чтобы во всех своих делах принести Божье господство, Божье руководство, Божье правила, Божьи принципы, Божьи ценности, Его мир, Его радость, Его праведность, Его святость, Его порядочность, Его честность, Его доброту, Его любовь и навязать это Его ценности миру вокруг себя. Тогда когда вы поймете, что чем бы я не занимался, если я был призван заниматься бизнесом, либо я призван заниматься быть политиком, либо я призван быть просто учителем, или призван ли я быть медиком. Кем бы я ни был призван, я только послан в этот мир, чтобы принести Божий порядок, Божьи ценности, Божий образ жизни во всей сфере жизни. И моя профессия, это не то, ради чего я послан сюда в землю. Моя профессия, это лишь платформа. Моя профессия – это всего лишь подиум, над которым я смогу стоять и более эффективно служить и принести и доносить Божью природу тем, с кем я сталкивался и кому я призван. То же самое, как я сейчас стою сегодня на сцене здесь. Благодаря тому, что я на сцене, вы все можете меня видеть. Профессия ваша – это ваша сцена. Должность ваша – это ваша сцена. Это ваша платформа, ваш подиум. Но это не есть то, чем вы призваны заняться. Вы не призваны заняться подиумом. О, посмотрите на меня, вот кафедру. Я призван на кафедру. Нет, я призван, чтобы использовать этот подиум, чтобы использовать этот кафедру, чтобы являть его и принести его славу по всей земле, и восстановить таким образом землю для него, и возвращать потерянный мир ему и его правлению. Но многие часто думают, я архитектор, я инженер, я бизнесмен. Нет, это всего лишь то, чем ты занимаешься. Но ты не создан для этого. Ты создан быть носителем Бога живого. Ты создан быть утвердителем Его порядок на земле. Ты создан быть тем, который навязывает Его образ жизни всем и повсюду, начиная с себя. А инструменты, которые Он дает нам для этого, это уже наши таланты, способности, профессия и так далее. Потому что если вы говорите, что вы созданы, я инженер, я призван быть инженером или так далее. Слушай, когда вам исполнится максимум 70 лет, вас отправят на пенсию. А вы знаете, что такое пенсия? Иди умери. Хватит. Но уже выжили из тебя все, что можно. Теперь иди готовься к тому свету. Пенсия, это значит, отправляем тебя на тот свет. До свидания. Это обидно, потому что после пенсии иногда люди живут и 10 лет, и 20, и 30. Если только вы видите себя и самоотождествляли себя только
С этой профессией, с этой работой, значит все. Уже нету работы, жизнь закончена. Закончен. Человек закончен. Но Бог не хочет, чтобы вы были использованы как тряпкой, которые потом отправляют куда-то, и какие-то копейки сопровождают до смерти. Вы есть личность, вы есть Божье творение, прежде всего. Его суд в вас, Его дух внутри вас живет. Он создал вас похожим на себя, чтобы вы могли эффективно нести Его порядок. Однако нету настоящего служения без того, что мы сначала понимаем, что первая территория, на которой это мое служение должно распространяться, это надо мной. Если служение, это все наши усилия, которые направлены на то, чтобы утвердить Божье господство и установить Божье правила и Божье правление над миром, то тот, над кем, или то, где это порядок Божий, Божьи правила, Божьи ценности и Божье царство, то, где она должна быть прежде всего первой установлена, то это надо мной, над собой. То есть нельзя быть служителем и жить в отличие или противоречие того, что ты говоришь другие делать. То есть, поэтому, и что такое служитель? Служитель – это тот, который прежде всего навязывает и покоряет себя принципам Царства Божьего. Прежде всего, он покоряет себя, он подчиняет себя принципам, порядкам Царства Божьего. А потом, когда Царство Божие побеждает, увеличивается над ним, он только из-за успеха, который у него есть в его личной жизни, что да, он становится похож на Бога, он начинает с этого выходить и другим начинает навязывать принципы и порядок Царства Божьего, чтобы и другие стали такие, как он. И другие начали жить по этим же принципам. То есть служитель – это человек, который прежде всего подчиняет себя ценности и принципам Царства Божьего и не останавливается на этом, но берет эти же ценности и принципы Царства Божьего и навязывает, насаждает и утверждает вокруг себя и над всем его миром. То есть мы созданы нести его. Мы созданы быть образом его. В наших делах, в наших словах, в нашей личной жизни и в наших действиях. То есть бизнес должен нести его. Политика должна нести его. Все творение должно прославить и явить его славу. Но в то время, когда человек, наоборот, говорит, что он живет для Бога, и он живет для Царства Божьего, и он сам не подчинен этим законам Царства, то рано или поздно он будет разочарован. И это то, что мы читали здесь. Матфей, 7 глава, 21 по 23. Бог скажет таким людям, что я тебя никогда не знал. То есть вы можете исцелять людей от меня, вы можете проповедовать другим, можете спасать других людей. Но если вы сами не будете подчинять себе и покорять себе моим образом жизни, если вы сами не начнете жить этим образом жизни, значит Бог вам скажет рано или поздно, что идите от меня, делающие беззаконие. Вы делающие беззаконие. То есть, если вы покоряетесь мне, вы не будете делать беззаконие. Царство Божье принадлежит только те, которые здесь на земле уже живут по правилам Царства Божьего. Те, которые уже здесь живут по правилам Царства Божьего. Если вы здесь не будете жить по правилам Царства Божьего, Царство Божье вам не пахнет. Вы туда вообще не приблизите. Люди, которые попадут в Царство Божье, это те, которые уже здесь, пока они живут на земле, уже живут по этому закону Царства Божьего. Тогда они смогут там жить в этом царстве, которое будет.
Te которые только так ходят в церковь, ты можешь ходить в церковь, если ты не живешь по этим стандартам, принципам Царства Божьего, тебя туда не примут. Потому что надо, чтобы это стало твой образ жизни. Служение – это образ жизни. Образ моей жизни, который я навязываю на других, чтобы стало образом жизни всего мира вокруг меня. Итак, некоторые из нас, мы иногда некоторые вещи второстепенные, как сказать, мы возвеличиваем, мы ставим вещи. Часто так бывает. Мы всегда находим что-то, которое мы ставим выше, чем служение Богу. То моя семья, да? То моя дети, да? То моя работа. Но мы должны понять, дети, Бог дал нам детей только, чтобы нам было легче, чтобы облегчить нам жизнь, чтобы с помощью этих детей мы могли этими же детьми, вместе с этими же детьми его славить. Потому что он дал эти детей. Дети являются его славой. Но теперь представьте себе, что вы начнете оправдываться перед Богом и говорить: Господь, у меня дети, поэтому ты не понимаешь. Получается, сам Бог виноват, что он тебе дал детей. Теперь, когда он тебе дал детей, оправдание наш глаз, да? Что уже не смогу. Получается, Бог виноват, что он тебя благословил. Это кощунство. Мы еще Бога делаем виноватым, что у меня есть работа. Получается, что он виноват, что он тебе дал работу. Он виноват, что он тебе дал талант. Мы еще его делаем виноватым, что мы не можем его найти для него время или служить ему, потому что некогда. Некогда от чего? От того, что он тебе дал, чтобы ты им служил ему. У нас иногда логика перекосанная. Но потом на небе уже не будет шанса. Второго шанса не будет. Представьте, друзья, чем бы вы ни заняли сегодня, посмотрите в своей жизни. Очень важные дела, да? Правильно? Важные дела. Ой, занят. Бегаю с утра до вечера. Ой, до Бога. Ну, потом, найду время. Я вам скажу, послушайте меня. Алло, ребят. Все эти ваши занятия, через 100 лет их уже не будет точно. Потому что вас не будет. Через 100 лет вы поймете, что, боже мой, чем я занимался, где я был. Потому что хотите или не хотите. Через некоторые из вас, не надо даже 100 лет далеко. Через 50 или 20 или 30 или 60, вы будете вынуждены отказаться. Как бы вам не хотелось уже держаться. То ли за эту семью, или за этими детьми, или за эту работу. Вы уже не сможете. Потому что хозяин жизни, тот, который дал вам, арендовал, заимствовал эту жизнь, он постучит однажды и скажет: аренда закончилась. Пора возвращать долг. Срок истек. Долг верни мне. Отдай мне обратно мою жизнь. Это его собственность. Жизнь твоя – это его собственность. Что я сказал? Жизнь моя – это... Не слышу. Жизнь моя. Не слышу. Жизнь моя – это его собственность. Я хочу, чтобы вы кому-то сказали это. Жизнь моя – это его собственность. О, Jesus. Поэтому я должен эту жизнь использовать только для него. Если это его собственность, это только справедливо, что я эту жизнь проживаю и использую только для него. Либо в бизнесе, либо в политике, либо в искусстве, либо на телевидении, либо в спорте, либо в средствах массовой информации, либо в образовании. Чем бы я ни занимался, я его раб навсегда.
Я создан для этого. Проталкивать его, утверждать его авторитет, восстанавливать его землю. И если вы считаете, что есть что-то, которое более важнее, чем того, чтобы являть его, проставлять его, рано или поздно вы будете вынуждены констатировать тот же самый факт, что я зря бежал, зря проводил свои годы как Соломон сказал, суете. Зря проводил свое время в суете. И вы поймете, что все суета-сует, если не проставляете его. Все суета-сует. Все суета-сует. Тем быстрее вы это поймете, тем лучше будет для вас. Потому что вы можете сказать, потому что поймите, друзья мои, слушайте. Жизнь, которой мы здесь живем на земле, это то, что определяет, какая будет наша жизнь, загробная жизнь, в вечности. Вот, если твоя жизнь целиком и всецело посвящена ему здесь, то у тебя будет полная жизнь там. Но если твоя жизнь здесь на земле посвящена была только тебе, он тогда скажет, что я тебя не знаю, никогда не знаю. Он тебя прогонит в ад. И он тебе не он принимает решение. Ты принял решение, пока ты здесь был. Твоим образом жизни ты это решение принял. Что это именно в ад я иду. И я только ад заслуживаю. И какое качество, не то, что все, которые даже попадут на небо, или попадут в Царство Небесное, не все будут равные такие, равные права. Нет. Очень много людей попадут на небо из церкви, которые все равно на небе, они будут второсортные граждане почти. Потому что они не жили, они не поинвестировали свою жизнь, чтобы потом там пожинать. Вот жизнь это то, что мы сеем здесь. И то, как мы здесь сеем, то там мы пожинаем. Жизнь это то, что мы здесь зарабатываем. И там мы получаем зарплату. Какая будет твоя вечность? Зависит от того, как ты проводишь свою эту жизнь здесь на земле сейчас. Вот эти 70 лет, да? Или 100, сколько кто будет жить. Это всего лишь определитель. Это маленький строк, ничтожное, маленькое, который мы должны сделать правильные выборы. И эти выборы потом определяют уже на вечность. Оно не определяет и не влияет только на 100 лет. Оно не влияет только на 70. Оно влияет на то, как моя вечность будет. А вечности, либо в раю, либо в аду, там уже нет прощения. И там уже не будет второго шанса. Там уже не будет на 100 лет. Там будет на десятки миллиардов лет. Не десятки. После 100 миллиардов лет, все только что начинается. Еще даже старта нету. Представьте себе, мы с вами здесь живем 70 лет. И некоторые думают, я еще молодой, мне 20 лет. Eu 70, у меня еще жизнь впереди. Мы думаем, что 70 это много. Но попросите у тем, кому уже 70, или тем, кому уже 50, они вам скажут, что вообще ноль. Мне уже 40, я уже понял, что да, время вообще, это как свечка, горит быстро. 70 это ничего. И из-за этого ничего, ничтожество 70 лет, который должна быть, в принципе, времени выбора только для нас, мы превратили его в идол. То, для чего мы живем. Я должен жить свою жизнь. Я должен насладиться жизнью. 70, я должен. На 70 лет, когда Бог тебе предлагает выбрать сейчас качество жизни на 100 миллиардов лет. Что такое 70 лет сравнено с миллионов лет? Что такое 70 лет сравнено с миллиардов лет? Либо мы сейчас будем выбирать жить для себя сейчас и плевать на Бога, чтобы Он потом наказал нас не на 100 лет, не на 200 лет,
nina 2 miliona late, nina 200 milionów late, a na wieczność. Ludzie сейчас даже плевать на это 70 лет. Даже если придется, даже страдать и мучиться все 70, только чтобы не дай Бог нам вещь, без никакого шанса выбраться. Лучше даже здесь от в аду жить, чтобы только не пропустить, чтобы туда, в ад уже навечно не попасть. Но тем более не это Бог нам предлагает. Вовсе не это. Now, если мы будем жить здесь по его правилам, у нас уже небо здесь начнется с земли. Мы уже здесь начнем наслаждаться. То есть не надо здесь в аду жить. Мы можем начинать здесь наслаждаться, но только живя для него, и потом насладиться, чтобы это наслаждение продолжалось на небо. То есть абсолютно безумно жить для Бога. Жить без Бога. Жить просто для себя абсолютно безумный только может это делать. Или абсолютно невежды, который не в курсе. Ему некогда сказать, некому было сказать. Никто не рассказывал ему истину. Потому что дьявол имеет одну тактику, чтобы люди все сосредоточили внимание на сегодняшний день. Чтобы некогда было задуматься о завтра. Чтобы некогда задумываться о том, что будет со мной через 100 лет. А я вам скажу, какой бы вы ни были умный, крутой, через 100 лет вы поймете свое место быстро. У вас уже не будет никаких ни права выбора. У вас что я такой умный, я докажу, никому уже ничего не докажу. Будет лежать грубо. И родители, и дети, и кто там еще, жена будет только плакать. И все. Прожили все. Ты уже все, беспомощный. Ты только соберешься перед ним и скажешь, а он тебя только будет судить. У тебя уже нету, у тебя не будет ни адвоката, ни фирмы, не докажешь, вот моя фирма, или мой водитель докажет. Ты уже все, голый, причем туда придешь. Голый. Ты никакой не крутой. Быстро это поймешь. Да, очень быстро дойдет. Ты быстро это поймешь, ты никак не крутой. Поэтому тем быстрее мы покоримся ему. И сдадимся, скажем ему, Господи. Потому что если ты будешь жить для него здесь, тогда он обеспечивает тебе жизнь там. Но это уже не такую, как тут. Поэтому кто-то говорит, ой, жалко же, все остальные на Мерседесе ездят, чем я хуже. Мне тут пойти погулять с какими-то новыми украинцами, и тут все будет хорошо. Хорошо, погуляй, сколько лет он тебя содержит? Во-первых, новый украинец больше 20 лет с собой не будет жить, 10. Потому что новая подростка тоже растет. А потом, когда тебе уже будешь через 10 лет, ты уже другая, он тебе уже такой, ты уже такая ненужная ему. Он уже подростку, какую-то новолетку, но малолетку уже будет брать вместо тебя. Так что, даже если не выбросит, даже если не выбросит, сколько ты будешь там жить? 50 лет. Потому что после 50 ты уже опускаешь горбу. Уже все, тебе уже до нового украинцев не дойдет. Потому что если тебе сейчас 20, поживет 50, 50 плюс 20, это уже 70. Уже в 70 лет никто не думает, что я выйду за нового украинца. Уже другие вещи, беспокоят. Так что не поменяй, это все временное, ситуативное. На жизнь полной радости, полной энергии. И жизнь, которая будет зарабатывать очки каждый день себя на небо. Поэтому Иисус сказал, что если вы умный, очнись, дорогой. Наберите себя богатство на небе. Класс. Трать себе и страшься на Бога. И страшься на Бога. И снурайся для Него. Потому что ты этим самым
nakopisz sobie такой богатство на небе. А там уже ни инфляции не будет ничего. Ни вора не будет, ни ржавины не будет ничего. Гарантия вечная. Причем не на 100 лет, как тут. Вот Америка, самая большая и самая богатая страна в мире, живет и существует. Вообще страна, не человек, а страна только 200 лет и все. Что такое 200 лет? Ерунда. А мы думаем, это величина. Мы говорим за вечность, за 100 миллиардов лет. Будет жить и получать зарплату и награды за то, как ты здесь жил на земле. Очнитесь, друзья. Либо ты будешь жить как служитель сейчас, либо ты сейчас будешь жить как консумер, как это, потребитель, а потом там будешь оплачивать. Будешь жить здесь на кредите, будешь там оплачивать в аду уже. А ад это тоже не на 100 лет ад. Ад, на сколько лет ад длится? Это страшное дело. Даже страшно, даже слышать об этом, даже страшно. Не дай Бог. На вещь это просто страшно. Кто-то мне говорит, я в этот ад не верю. У меня вот тут уже ад. Я говорю, давай, дорогой, идите сюда. Вы сказали, здесь уже ад, а это ласочка. Я говорю, ты не хочешь в ад не верить. Здесь уже у тебя ад. Я говорю, вот то, что ты сейчас считаешь адом здесь, это мороженое. Когда ты попадешь в настоящее, ты захочешь оттуда прыгнуть обратно в твой нынешний ад. Но только шанса уже не будет. То тут еще твой ад может как-то поменяться или закончиться. То там все, флапса. И навсегда. Попался называется. Никто тебя не выкрутит отсюда. Все. Ты же умный был. Умным, не ад, не надо. Это все сказки. Это евреи написали. Молодец. Не ты первый так говорил. Спроси сейчас, где Энгельс и Ленин и Маркс, твои предки, которые это тебе научили. Говорят, и сейчас все кричат, чтобы никто больше туда к ним не пришел. Герои вчерашние. Они стали там антигероями теперь. Значит, не будь слишком умным. Быть смиренным. Потому что смиренному Бог дает благодать. Но если ты крутой, давай. У тебя ненадолго быть крутым, ненадолго. Ну, может быть, еще на 20 лет, но на 50. Все это твоя крутизна разбьется. Бакс. За один день Бог может это все остановить. Положи в реанимации и все. Ты же первый такой. Кушай такие, как ты, которые были крутыми вчера. Теперь... Короче, как? Да, это Юрий Иванович написал в песне, крутой, пока живой. Это ты такой крутой, потому что пока живой. Положит Господь и потом... Это просто, слава Богу, что это не я, Бог. Слава Богу, что Бог сам, Он независимый. Потому что если бы это я был Богом, то некоторым ребятам я бы уже доказал давно. Не надо, чтобы подождать 70 лет. Я бы сразу им доказывал. Но Бог такой милосердный. Люди себя щемят, что хотят. А Бог милосердный, милует, дает шанс до последнего, пока сам себе человек не загонит себе. Жить для себя это глупо. Твоя жизнь должна быть целиком одно служение. Сплошное служение Богу. Тебе нужно, надо, чтобы все мы были радикалами для Бога. Сумасшедшими для Него. Чтобы потом Он мог гордиться нами там. И это единственное, что нам мешает. Потому что гордость
эгоизм сожрала нашу душу. Но когда мы начнем жить для Него, когда мы покараемся, что Господь все, я твой служитель. Я никакой не политик, я никакой не бизнесмен, я никакой... Это всего лишь платформы, инструменты, которые ты мне дал. А я вообще-то знал, кто я. Служитель все. А эти все инструменты буду использовать, чтобы возвещать твое имя. Чтобы твоя воля впервые и в начале во мне господствовала, во мне исполнилась. Чтобы сначала ты восторжествовался надо мной. И чтобы через меня ты восторжествовался и господствовал над миром. И тогда, когда ты придешь на небо, Господь скажет: молодец, ты понял. Вот разница между тобой и другими. Ты поешь такую жизнь. И для чего я тебе дал эту жизнь вообще. Добрый пожаловать. Верный. И добрый и верный раб. И войди теперь. Покой господина твоего. Только не на 70 лет. 70 лет. Это всего лишь мгновение решения. Жизнь на земле это всего лишь мгновение решения. Для того, чтобы мы приняли решение. Это хватает только настолько, чтобы только принять решение. Сколько бы Бог вам не дал жизнь здесь на земле, чтобы принимать кучу правильных решений. И эти решения потом влияют на то, как жизнь настоящая, на вечность, которая длится, как она там продлится, в раю или в аду. Давайте склоним голову, посвятим себя Богу и скажем: Господь, я твой служитель. Пускай каждый сделает себе посвящение. Пусть у вас будет такое посвящение сегодня. Новое, заново. Что Господь, что я никем не хочу быть, как только твоим носителем, служителем, твоим послом, твоим представительством. Помоги мне, Господь. Каждый пускай помолится. Пусть вся ваша деятельность станет действительно служением. Чтобы каждый день твои дела и действия привели к тому, что Бог возвещен и прославлен. Чтобы Он был прославлен и возвещен каждый Божий день. Господь, мы благодарим Тебя за это. Мы Тебя любим, мы Тебя обожаем. Мы Тебя превозносим. Спасибо, Боже, за Твое прикосновение чудное. Я прошу Тебя, Господь, освети, восстанови и прими наше посвящение Тебе. Что во всех наших делах мы служители на полное время сегодняшнего дня. Возьми наше посвящение концентрировано, Господь. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. Если у вас есть платки, елей, поднимите громко. Господи, в имя Иисуса. Мы разрушаем всякие дела дьявола в этих елей, платках. Постановляем здоровье, исцеление. Прогоняем всякие дела дьявола. Именем Иисуса. Прикоснись, Господь, каждому сегодня. И чтобы каждый пережил то, о чем молится. Именем Иисуса. И весь народ Божий скажет: Господь, я также прошу Тебя, освети и благослови это елей, это вино и хлеб. Мы просим Тебя, Господь, благослови это хлеб, это вино, освети, Господь. И дай, Господь, чтобы мы стали больше похожи на Тебя и более посвященными Тебе сегодняшнего дня, как никогда. Во имя Иисуса Христа.
И весь народ Божий скажет. Аминь. Давайте будем.